светлый и счастливый именно с Кривого Рога. Слава Украине! А сейчас противостоять незаконным, беззаконным действиям можно пора. Да, на противника. А может, на акцию. Вот стоит ну, чучело. Его сделали наши активисты на Майдане. Сделали, вложив туда все свое презрение к человеку, который на протяжении нескольких лет обворовывает нас с вами, который монополизировал город и насадил сюда свои предприятия. Это Вилку. И мы хотим, если вы дадите на это свое добро, символически сжечь это чучело как символ коррупции и воровства. Вы согласны? Thank <laughs> you. звука подала Антон Кравченко, Автомайдан. Слава Украине! Хотел бы вначале обратиться к жителям, которые присутствуют здесь и которые смотрят в прямом эфире, либо же потом будут смотреть записи. Смотрите, сейчас здесь собрались, потому что в первую очередь все хотят изменений, все хотят лучшую жизнь. Но проблема в том, что одного желания недостаточно. Я прошу вас, даже после нашей победы, после того, как Вилкова мы изгоним с города, после того, когда будет у нас новый мэр, на этом не останавливаться. Мы просим вас, пожалуйста, контролируйте и мэра, и контролируйте все органы. Лично вы не оставляйте это на кого-то, не надейтесь, что кто-нибудь сделает это лучше за вас. Берите инициативу в свои руки и контролируйте. Просьба большая. С сегодняшнего дня Видите какие-то мелкие нарушения закона, видите э, какие-то неправомерные действия, вызывайте милицию, дожидайте милицию, оформляйте. И с такой мелочи мы потихоньку исправим наш город, мы, мы потихоньку перейдем в цивилизованный крупный город. Это просьба, пожалуйста, задумайтесь об этом, это самое главное. И по поводу акций. По поводу акции хочу обратиться к работникам Горисполкома. Мы тут на днях поднесли шины и немножко им добавили дыма. Они очень сильно возмущались. Я еще раз говорю, это всего лишь предупреждение. И если же вы будете работать в таком духе, если же Вилку будет покамест мэром и если он сам не захочет уйти мы будем переходить все более и более к агрессивным действиям. Вот одно из этих символических действий – это сожжение этого чучева. Сожжение чучева как символ сожжения коррупции, символ сожжения безразличия и символ сожжения рабства. Мы не рабы. Также хочу предупредить всех замов Вилкова. Слава Богу, у нас уже открытые э, реестры. И с завтрашнего дня автомайдан будет наведываться каждому из вас, смотреть, кто где и как живет. Так что будьте готовы. Слава Украине!